Ансар, Ингушетия и ее народ – носители уникальной культуры, у вас есть собственный язык, но, насколько мы видим, языковая политика Кремля враждебна, я бы так сказал, по отношению к коренным языкам. Еще в 2018 году Путин подписал известный указ о запрете изучения родных языков в школах. Какая ситуация с языком, культурой и традициями сейчас обстоит в Ингушетии? Для начала, чтобы понять, почему родные языки вообще изучались в Кавказских республиках или вообще в национальных республиках, нужно понимать, что в начале образования сегодняшней России стратегически было выгодно приобщиться к международным институтам власти. И, соответственно, в рамках этих договоров они были обязаны обеспечить коренным народам изучение их родных языков. После того, как Россия вышла из всех международных договоров, естественно, нужда в исполнении этого закона, который и до этого, конечно же, исполнялся спустя рукава или вообще был отдан тем, кто на местах находится, и они абсолютно далеки от того, чтобы внедрять родной язык. И более того, люди, которые приобщают себя к российской власти из числа национальных меньшинств, так называемых, они, можно сказать, в большей степени манкуртизировались и считают, что их родной язык – это что-то вроде отсталого, что-то ненужное, это фольклор, и даже его изучение не считают важным. Поэтому, конечно же, национальные языки вымирали и вымирают по сегодняшний день. На сегодняшний день ситуация в Ингушетии, если мы конкретно берем, то об этом неоднократно говорилось, что язык на самом деле принял больше характер общения между людьми. Он никакого значения в государственном плане, а, как мы знаем, Ингушетия, она считается государством в составе Российской Федерации. Никакого государственного значения язык не имеет. Весь документооборот и все, что связано с этим, естественно, происходит на русском языке. В школах родной язык изучается факультативно, так же, как изучается, допустим, английский и любой другой иностранный язык. То есть все предметы преподаются на русском языке. Естественно, в этой ситуации язык не может не вымереть, в том плане, что он не развивается, не вводятся новые термины, новые слова не появляются, и язык остается на уровне бытового общения. Это то, что мы видим. Многие, даже среди ингушей есть люди, которые говорят, но это наша вина, мы сами виноваты в этом, потому что мы сами не развиваем, мы сами не говорим, мы сами не внедряем. На самом деле это работает не так. Язык – это основа государства. И любое государство, оно обязано внедрять в правильном понимании этого слова свой родной язык. И все документы, и основным языком изучения должен быть их родной язык. Это функция и обязанность любого государства. Так как у нас государства нет, люди, которые находятся в Кремле, абсолютно не интересованы, чтобы национальные республики разговаривали на своем родном языке. И им более важно, естественно, чтобы все забыли свой язык и разговаривали на русском. Это элементарно. И это ситуация, которую мы наблюдаем на сегодняшний день. Ситуация достаточно плачевная. Какие шаги или какой план действий вы видите в будущем для возрождения культуры и языка в Ингушетии? На самом деле очень важно отметить, что последние годы, последние несколько лет в Ингушетии начались открываться какие-то школы, естественно, они частные, по изучению ингушского языка. Также начали писаться какие-то книги, брошюры, более активно начали блогеры появляться на родном языке, исправляя ошибки в родном языке, где слова уже начинают трансформироваться. И даже слова, которые имеют место быть в ингушском языке, они подменяются ровно такими же словами на русском языке, которые употребляются в обиходе. Поэтому тенденция очень позитивная, наблюдается. Конечно, этого недостаточно, как я сказал до этого, это не на государственном уровне, но тенденция наблюдается в правильном направлении. Также, кто находится за рубежом, мы пытаемся взаимодействовать с местными диаспорами в разных странах и способствовать тому, чтобы на местах открывались какие-то новые школы или кружки по изучению родного языка.